Екатеринбургские врачи научились легко избавлять людей от храпа. Первую операцию по новой методике провели сегодня. Пациента к медикам привела его супруга, так как сам он проблемы не замечал. Я сплю нормально и утром просыпаюсь, вполне нормально себя чувствую. Это вот супруга начала беспокоиться, потому что она почувствовала, что я храпел, перестал, а я вот даже и не дышу. Причиной храпа могут стать лишний вес, курение или сидячий образ жизни. Раньше от дискомфорта избавляла болезненная операция. У пациента удаляли часть мягкого неба. Есть и разговаривать после такой манипуляции человек не мог несколько дней. Теперь мягкое небо укрепляют. Операция длится всего 20 минут. Специальным прибором горло обстреливают синтетическим материалом. Он как мост удерживает небо и устраняет храп. Это как бы инъекция. Делаем укол в мягкое небо и через иглу инъекционную, да, то есть диаметром 2 мм, внутренний диаметр, мы вводим в ткань имплант. Через неделю вы эту точку вкола вообще не увидите.